Дайджест недвижимости. Новости недвижимости на волне 101.0 микрофона Дарета Пузлиева. Детям сиротам компенсируют долг за коммуналку. Постановление о дополнительных мерах поддержки приняло правительство области. Помощь единоразовая будет оказываться тем, кто уже покинул детский дом или завершил получение профессионального образования. Им будут выделять до 100 тысяч рублей на ремонт жилья, а в пределах фактических расходов – на компенсацию за должности по оплате услуг ЖКХ. На данный момент уже завершен ремонт жилья по одному из поданных заявлений, сообщили в правительстве. Дайджест недвижимости. А теперь новости от наших партнеров. Строительство дома в Нововятском районе по адресу Арджиники 2Б завершится в этом году. Об этом сообщили в Кировской региональной ипотечной корпорации. Сейчас в свободной продаже остались однокомнатные и трехкомнатные квартиры. Помимо низкой цены за квадрат от 36 500 рублей, в Крике предлагают также выгодные ипотечные программы с низкими ставками и даже варианты зонирования и дизайна квартир. Молодежь региона может воспользоваться программами поддержки молодых семей и молодых специалистов. Проектная декларация, подробная информация и онлайн-консультации на сайте ипотека43.рф. Телефон для бесплатных консультаций 25 10 10. Дайджест недвижимости. На рынке новостройка в октябре наблюдалось незначительное повышение цен. За квадратный метр жилой площади продавцы просили в среднем 41 215 рублей. Такие данные приводит портал rosnet.ru. В прошлом месяце этот показатель был на уровне 40 970 рублей. Что касается аналогичного периода прошлого года, то здесь наблюдается снижение стоимости квадратного метра почти на 2900 рублей. На этом все. В студии работала Дарья Тепузлиева. Дайджест недвижимости.